Добрый день! Видео, как очистить стекло камина. Видим камин, стекло у нас в нагаре, до. Все очень просто. Берем вот такую пену, покрываем 5 минут, и все будет хорошо. Вот так вот она красиво покрывает, расход минимальный. Ждем 5 минут. Прошло 5 минут. Берем вот такой скребочек со щеточкой. Очищаем. Вот такая пена. Тряпочку протерли. И вуаля! Вот вторая половина осталась. Стекло чистейшее. Пользуйтесь на здоровье.